Последние несколько лет я мечтала жить в своем доме. Родители подарили нам участок, и мы начали стройку с 5000 в кармане. Экономили, копили и строили сами. Заплатили 50 тысяч за проведение электроэнергии, а потом еще целый год воевали с Крымэнерго, чтобы нам наконец-таки ее провели. Понемногу покупали материал, что-то на Авито, что-то на стройбазах. И спустя 2 года, в зиму, мы все-таки смогли въехать в дом. Ждать, когда появится возможность, желания нет никакого. Поэтому криво, плохо, косо и неправильно, как говорят друзья, мы делаем ремонт. Делаем и создаем. Я лучше сделаю и переделаю, но сегодняшний день я проживу в своей мечте, красоте и уюте.